привет! Вы на канале Дело Мастера Боится. Сегодня я расскажу вам о том, как отремонтировать мотокосу фирмы Limit. Я в прошлом видео рассказывал, как ее собрать, как протестировать. Она работала успешно, но, к сожалению, недолго. Буквально прошло 5 покосов травы, и вот поломка, теперь она перестала крутить. Точнее, когда тянешь за ручку запуска, никакого движения нет, и она как мертвая. У меня есть коробочка, в которой есть куча инструментов. Для того, чтобы ее разобрать, хорошо, что есть такой наборчик. И здесь основные инструменты, чтобы ее разобрать в полевых условиях. Но я в полевых условиях уже разбирал ее, разобрался, какая причина. И теперь покажу вам, что же случилось с ней. В один прекрасный момент все работало хорошо, я ее заглушил. И после того, как пытался завести, попытался дернуть за ручку с тросиком пусковую. Никакой реакции нет, потянуть не могу. Как бы я ни тянул за нее, ничего не проворачивается. Я думаю, что здесь проблема со стартером, который заклинил. Поэтому попробуем его разобрать и отремонтировать. В стандартном наборчике есть два шестигранника, которые нам вполне подойдут для того, чтобы снять этот стартер. Используем шестигранник меньшего диаметра, и нужно открутить два болта сверху. Закручены плотно, хорошо. Есть шайба стандартная, есть гровер, то есть собрано более-менее хорошо. И теперь необходимо открутить два нижних. Здесь есть металлическая пластинка в нижней части, которая держит стартер. Она своим краешком прорезиненным снизу вставлена специальный разъемчик на баке пластмассовом. И главное будет не забыть ее потом поставить, когда будем устанавливать на место стартер. Попробуем его вынуть. Вот он легко вышел из своего зацепа. Здесь под ним есть металлическая прокладочка. И вот он выполнен в таком варианте. Здесь два зацепа пластмассовых такого плана. И есть внутренняя часть. Сейчас мы снимем внутреннюю пружинную часть и посмотрим, почему же наш стартер не крутится. Для этой цели здесь же в наборе есть шестигранник уже большего размера, примерно 3 мм, 3,5, знаю. Откручиваем болт крепления. Здесь резьба левосторонняя, правильная. Снимем основную часть пружинную. Здесь довольно крупный саморез. Снимаем пружинную часть. Вот пружинка внутри, возвратная. И посмотрим, что случилось внутри. Мы видим, что катушка, на которой намотана веревка, шнур стартера и сердечник спаялись. Видно, что слегка вот пошла деформация. То есть теперь никак его не достать отсюда, не расковырять не получится. Придется покупать, скорее всего, новый стартер. Это произошло потому, что, возможно, во время работы из зацепления не вышла эта катушка, и от трения она нагрелась. Теперь осталось отправиться на базар и поискать.
Если найду, поставим все на место и проверим, как же будет работать. Ну вот, не прошло и дня, как я нашел запасной и абсолютно новый стартер к этой мотокосе. Для всех, у кого есть такие вопросы, скажу, что стоимость нового стартера стоит 80 гривен всего. Это очень мало по сравнению с тем, что необходимо отправлять сервисное обслуживание по гарантии этот аппарат и ждать его в течение месяца, когда его пришлют обратно. Не факт, что его сделают, потому что могут сказать, что поломалось по вашей вине. Вот такой внешний вид у полностью идентичного стартера. Единственное, немножко отличается стопорный винт и нет наклейки фирменной. Но ее можно переклеить в случае необходимости на новый стартер. Теперь приступим к установке этого хозяйства на нашу мотокосу. При установке стартера на мотокосу не забываем об этой металлической прокладке и нижней металлической части, которая служит упором для стартера при его нагрузке вниз. Теперь устанавливаем металлическую прокладку выступом влево, соответственно с выступом на корпусе стартера. Заводим под пластмассовую часть до того момента, пока полностью своими шпильками он не сядет в пазы корпуса двигателя. После этого можно приступить к наживлению наших болтов. Здесь внизу есть металлическая часть, которая должна быть сверху, но между пластмассой стартера и пластмассой защитной части двигателя. Потихонечку закрутим. Очень важно попасть в свой паз на корпусе двигателя, потому что здесь немножечко отличаются размеры, могут на полмиллиметра, и главное, чтобы не было перекоса. Вот стартер на своем месте. Теперь можно потренироваться, подергать его и проверить, как же работает наш аппарат. Попробуем завести бензокосу. Для этого включаем подсос, подкачиваем бензин и попробуем завести. Уже слегка хватает начала. Как видим, все заработало. Бензокоса работает. Сейчас можно проверить, как же крутит винт. Вот работа наша закончилась не зря. Все работает. Не нужно отправлять никуда в гарантию бензокосу. Вы были на канале Дело мастера боится. Смотри видео о том, как можно своими руками отремонтировать бензокосу фирмы Limex Expert. Хорошая коса, но оказалось слабенький стартер. Поэтому нашлась легкая замена за небольшие деньги. Ставьте лайки, пишите замечания, комментарии. Подписывайтесь на наш канал. Будьте с нами. Всем пока.